Hello everyone. Today we will go somewhere. Maybe to Hagimit Falls or let's see kung open na sila. Together with the twins. Gala-gala muna tayo. Ayan, parating na sila and here they are. We will go with them. Oh. Ashley. Приветики. У меня, оказывается, есть мелки. Нам сюда сейчас, да? Да, вот сюда. And now, we will go somewhere. Gagala kami. We dropped by here at 7-Eleven and see. The spirit of Valentine is already here. And look at this one. I love this. Oh, di ba parang ano, ka doon, and then you will get, sorry. You will get I hope they have for kids as well. Видите, там We're already here. Куда припарковаться? А мы не взяли Что? Куда припарковаться нужно? Lobby. Нам надо туда. Бай-бай, крок! Думаешь, там есть? Хватит уже кроха, броха! And we're here already. Бай-бай, Wait, I don't know how Хватит! this place called. We've just arrived here at the beach. Let's see what this beach called. And now we're here at the lobby. This is Almeja Azul Seaside Resort. And now we will go to the lobby. Good morning po. Apo dito. Now we will take for and we will now putting the informations. Pero pwede rin pong hindi mag-cottage. Magkano po? Что? Нам надо беседки. 300 беседки надо взять. Беседки надо? Да. 300 за беседку? Да. Всего? Итого? Больше не сколько? Yun lang po yung sa ano. Bali, yung pool po, separate din po 100 pesos. Вы будете купаться? А в бассейне нет, только море. Kapag sa sea, Libre din. бесплатно, если на море. Только море, да. А нам нужно за беседку заплатить, да? Да, и нет, есть еще. Для каждый человек должна быть. Tapos magkano po per head? 300 pesos po ang entrance fee. And then, sa pool po is 100 pesos. While po sa table is 200 pesos. 300 каждый человек. И 300 для беседки. Да. 300 per person? 200. 200. 200 с каждого человека? Да, А если 200 нам не нужна беседка? нужно. Это потому что мы только здесь день. А если... Так а мы не будем в беседке сидеть. Да, я так и сказала, но они сказали, Типа нам какая нужно разница. заплатить 300 и за беседку, и еще отдельно за каждый человек по 200? Да. И даже за детей? Да. А я сказала, нам не нужен, но они сказали, должна быть. Надо Если мы платить. платим за беседку, почему мы должны еще за каждого человека платить? Это только потому что вход. Это вход. Так, надо платить. And now we will go to our place. Number 608. Она сказала там. Поставлю машину чуть. Доченька, твоя вода, иди бери. And now we'll go. We will now go. And let's explore here. Kung ano meron sa kanila. Oh, there's a pool over there. Ну-ка. Давай пойдем туда.
Let's go to the swimming pool. Oh, the swimming pool is here. And it looks like this. But you need to pay 100 pesos for this. But of course, we didn't choose to go there. Because for us, we need the sea. Ayan, ang ganda ng yung bougainvillea nila. O, di ba? Ginawa nilang ganyan. So nice. Oh. Let's go further. Вот смотри, вот этот красиво. Ага. О. Пойдемте уже. Пойдем в море. Надо спустить без рыбки, без воды. Рыбка? У кого рыбка в руках? У нее. Дайте найдем нашу соседку. О, классно. Смотри. 608 написано должна быть здесь. Это 610. Oh, ganda ng table nila. Oh, di ba bongga? Ito. Ano siya? Kahoy siya. In fairness, akala ko ano siya. I use letter this. Kung 10 yun, nasan yung sa amin? Nasan yung 8? 11, 7, 12. Ah, eto. This will be our place. Oh, and the beach is right here. Oh, diba? Ang ganda. Wow. Let's cottage number 5. And let's go further. Meron din siyang ganito, oh. Ayan, sa part na dito. Ginawa nilang parang ganito. Yung hall nila. Mga cottages nila. Ganito yung cottages. Ay, ang ganda nun, oh! Let's go over there. Oo, diba? Heart. LYR Resort. Можно даже детьми здесь фото. Спасибо. Wow. Kingfisher, I think. Ang fish na to. Ganda dito sa part na to, ng beach. Pwede kang maligo from here. Ay, ganda. Ayun, punta tayo dun sa may shell. And you can go here sa mga mahilig mag-sunbathing. Pero ako, ayoko kasi ngayon pa lang masakit na sa balat yung init. Ang ganda. Oh. Pati yung mga yun, yung mga bougainvilleas. Ang ganda ng ginawa nila. Вон фото, доченька, вон. Саша, тебе снимает. О, круто! Ты хочешь фото, что ли? Сонечкой. Иди, Сонечка. Погоди. Где мой телефон? Gusto lang daw nila mag-photo. Подожди. А то я не вижу. Лучше не надо. Язык не показывай. А то ничего не сможем обсудить. Ну, можно садиться. Давай, садись. Не хочешь? Одна. Ты сфоткала же меня? Oh, and ganito yung itsura niya. Around here. Ang luwang ng area and nobody's here. Only us. Pashli, Dodge. And let's see kung maliligo kami or hindi. But I'm not planning to. Maybe sila maliligo. Ay, ang ganda nito, oh. Oo, ang ganda, di ba? Yung sa may ilaw nila. Ganyan itsura. Na-weave siya. And there's another style in here. That one. Oh.
Tapos, yan, ito yung territory nila, yung mga may, hanggang sa may mga bakod-bakod. Diyan. Вот это? Да. А мы как раз посмотрим рыбок. Согласна. Привет. Under the air already. They wanna swim. Pwede rin pala siyang maglakbay-lakbay or maglakad-lakad doon sa blue na yun. Kaya lang, you will need to pay again for the life vest for the safety of everybody. Baka kasi may ma-slip or mahulog in the water. That's why. We wanna go there, pero magbabayad ulit. Ayun na sila, oh. Let's go there. Tingnan natin sila kung paano sila maligo. Or look at there, oh. May mga mangroves din dito. Где тут у них вообще пляж? Как таковой? Это все пляж? Да, это все пляж. О, круто здесь. О, ayun sila. And they're now taking a bath. Но она все равно липкая, ты заметила? Теплая вода. Мам! Вот моя голубая. Видишь, это моя голубая. И ты видела голубую? Oh, Мама! so nice. Maganda siya dito, kaya lang medyo mahal ang bayad. Aha. Oh! And now they are swimming. I wanted to, but I don't have. Hindi ako nagdala ng... Ay! Malamig siya. Мама, а нормально, если она мокрая? Normal na, normal na. Oh. Da! Oh. Uy, parang natatempt na rin akong mag-swimming. Oh, so nice. And they are planning already to get me to swim over there. О, что планируете? Как красиво и вкусно. Да и о чем? Красиво. Пойдемте погуляем, посмотрим, что там за меню. Что у них еще в меню? Oh, gusto daw nila magpa-picture kay Sasha. Wait. Kita natin. Окей? Me too, me too. And kay ate din daw. Как жопа. Oh, and now let's go and explore the beach. Бартуни китайца. И тут полно от них листьев разноцветных. Oh, Мам, я давай хочу туда пойдем. попробовать. Ну там надо платить, доча. Лучше там на море. Juan. Ang laki na ng ano na yan, oh. Bougainvillea hanggang doon sa taas. Siguro very old na siya. А ты говоришь, где какой-то ресторан? Где-то там. А мы из нее суп. Может быть, это то? Нет. Я думаю. А что?
будет мой питомец. И я никого не We are предам. searching for the restaurant. Their gazebo, lobby, and then pool. And let's go further. Grocers. Grocery. Это Suits. Да, это здесь ресторан. This one, no pets. This А у меня есть один. Улитка. Нет, ты не поняла, что она сказала. No pets, это вы, pets. Питомцы. Я не питомец. Это у меня в руках питомец. Oh, Точно. ang klase ng ano nila, ng restaurant nila. Ang ganda ng itsura. So nice. Да, можно. Они закрыты. Они подумали, что Ang ganda ng ano nila dito, ang class ng restaurant nila. Oh. And now we will check for the menu. Ordering something. Ayun, may chest sila. Nakita. А где вода, девочки, где вода? Дай. Хорошо, хорошо. Ева, у тебя король и королева на Вот. стороне. Давай, играйте. Oh, and now they are planning to play chess. Ayan, nilalagay nila sa tamang pwesto. Alam na ni Hana kung saan dapat nilagay kasi naglalaro siya with her father. Sometimes. Нет, не так далеко. На один или на два максимум? Вот здесь слева, нет, нет, нет. Прямо, да. Прямо. Да. Да. Вот так, все, Ева, два. кушают они. А кушают они вот так. Кушают только они так. Мгм. А теперь ты уже. Ева, нет. Подожди. Ева, И нельзя. Но это уже, а теперь ты уже. Моя очередь. Вообще-то я, потому что Ева второй раз победила. Вон, теперь ты. Кто из А вас? я покажу. Давай. Она будет тебе кушать уже. Да нет, ты не так. Да, Соня, ты не так кушаешь. Это твой ход. Все. А я тебя кушаю. Река. Oh, look at this. Ang lalaki nila, in fairness. Ang ganda. Это не улитка, девочки. Если бы были улитками, они бы убежали бы давно. Вон, смотри, вот этот красиво. Вот это, Вон, девочки, да. смотрите, какая тут самая красивая. Пошли. Oh, let's go further. And tignan natin kung ano pang meron dito. Меню. Menu. Ну, и у них полно меню. Da. Kaya lang medyo pricey yung kanilang food here. And kapag magbe-bring ka daw ng food, yun, bring your own food, magbabayad pa ng 100 pesos per person. Девочки, меня подождите. Pero parang mas makakatipid ka kahit na magbayad ka ng 100 per person kasi in super mahal ng pagkain nila. Я с вами не поделюсь. And let's find out kung anong meron doon sa bandaron. And dito is yung mga stay for a night or two. О, вот смотрите, как-то интересно там. Как пещера будет. Вон, как пещера там. Вон. Девочки, смотрите, тут мини-пещера. Ты хочешь туда идти? Да. Иди. Please do not enter. Нет. Они не согласились там. Нельзя.
Вон там пойдем. А вот сюда можно. Ostra Heritage House. And here, ano meron dito? Saan na sila? Oh, so nice. Можно ходить там? Нет, пошли. Ты спрашивала? Нет. Ой. So nice from here. Oh. Ganyan. So, mas maganda pa pala dito sa park na to maligo. Ganyan yung umbrella nila. Ang ganda. Let's go further. Oh. Maraming mangroves dito. Na mga tinanim nila. And this is the pool. Hmm. Ну что ты там видишь? Елочки и рыба. May fish daw dyan. Nasaan? Parang wala naman ako nakita. And, ayun lang. Tapos nandito na kami ulit sa aming place. This is the toilet. Okay. Oh. And then, balik na ulit tayo sa ating table. Kapag day tour ka dito, kailangan pa rin kumuha ng table or magbayad. 300 pesos. Here. Да что ж такое-то, девочка? Почему ты сейчас время орать? А я поймала звездочку. А почему ты положила здесь? Пойдемте, мы хотим туда пойти. Давайте еще искать. А у тебя расстрел. Давайте искать. Да, кстати, у тебя тоже почти. Да, вы можете в тапочках ходить, но не Nakakita sila ng Пойдем starfish. еще искать. Я свою положу сюда, рядом со стаканом. Я буду за... Нет, нет. Тогда ты охраняй не только свою, еще и ее. И мою. А то так будет бесполезно. Я улитка вырезла. Как? Да Ева, не трогай. Не трогай мои ракушки. Нет, твоя белая, а моя красная. У меня розовая, у тебя белая. Она пульнула. Соня, вот смотри. Ева, А Ева... я сказала не ходить. Вот смотри. Смотри отсюда, дочь. Я вижу, что она двигается. Моя звездочка, малышка. Nagmumove siya. Да хорошо. Смотри, смотри, да. Смотри, Дай ей набрать. смотри, смотри. Да не тебе. А мне наберите целый стакан. Смотри. Я вижу. И ее даже отодвинуть обратно невозможно. Попробуй ее поднять. Не трогай, не трогай. Видишь? And now it's time to eat. А мне рыбка нормальная. Вкусно. We have here boneless bangus, Нам pancit, все carbonara. Hello. Карбонару будешь? Я попробуешь? Карбонару попробуй. Твои, Соня. Он такой милый. Вот твои, у тебя полно. Это мои. Нет, это Еве, Сонины, я только что принесла. Где мои? Вот они. Сони. Low tide na siya.
Ты куда мы его положила? Ayan, tignan natin. точно твой? Да, он быстро Mag-runner daw sila kung sino pinakamabilis tumakbo именно sa mga shells na to. с кем? Давай, положи! Это мой. Давай, на старт! Вот это тоже. Внимание! Марш! О! О! Начинается! Здесь. Да, быстрый сам. Только не трогайте. Но, все? О, молодец. Мой двигается. Стойте, тише, что-то никто не Вон, там тоже двигается. Давай, давай. О! Даже мой. Мой, давай. Ты сможешь. Вот уже у нас победит. О, Я победитель. вон победа у нас есть. Иди ко мне, малыш. Давай, чтобы ты выиграл. Боится там, доченька. Не трогай даже. Молодец, мой выиграл. Вон все. A few moments later. And now we're going home. Туда, да? Да. А где это? Давай. Ладно. А так можно говорить? Да, можно уже. А слышно? Да, конечно. Я хотела... Так. Друзья мои. Ну что, хочешь сказать? Мои носки протухли. Ерунду они там. Пока смешно. Я теперь без носков. А сколько у тебя там хожу с вонючими носками. 500, я думаю. And now we stopped by at this part. О, красиво! Вон там. Интересно, какой это. Как красиво. Parang ngayon ko lang nakita yung island na yun, oh. Тут хорошо видно тот светящийся Вон. остров. Ano kayang island yan? Yan. Тут хорошо видно тот светящийся Tapos may maliliit pa dun, oh. Kasi I think Talikod is over there. Yung mas malaking doon. Ano kaya to, oh? Interesting. Ano kayang island yan? Интересно, каком острове это? Только Что так. это за остров? Да. Ты спроси у Димы, может быть мы туда как-нибудь сгоняем? Как-то первый раз я вижу. Да, ты первый раз? Нет, да. Вот остров первый раз видишь? Нет. Yun pala yung Talikod. Ayan, ayan. Tapos meron pa dun. Meron pa dun sa part na dun. Этот вид был в кафешке, но здесь видно ближе эти острова. Девочки, там есть мост маленький. От маленького до большого. Там видишь, там мост. Пойдем.